Здравствуйте, в эфире Тува-24 интервью дня. Меня зовут Константин Куцевалов. И сегодня мы поговорим о возрождающемся в Туве КВНе. О КВНе, которому в последние 2 года пришлось нелегко. Распадались команды, отменялись целые сезоны. Все это связано, конечно, было с коронавирусом. Но сегодня пандемия немного отступила, и КВН возвращается. Возвращается он 17 апреля в Доме народного творчества. Состоится фестиваль под названием «Дебют». Но это будет не совсем КВН, а такой трансформированный КВН, о чем нам сегодня расскажет руководитель движения клуба веселых и находчивых Республики Тыва Сылдыс Калынду. Сылдыс Ландарович, здравствуйте. Здравствуйте, Константин. Да, и такой вопрос. Что это будет за фестиваль? То есть, что можно будет показывать? То есть, что увидит зритель? Если это не только КВН, то что? Но вы правильно сказали, что последние 2 года из-за ограничений мы были вынуждены отменять большинство своих игр. То есть в 2020 году мы буквально успели провести фестиваль и проект под названием «Равные по смеху». В прошлом же году мы провели всего 2 игры, студенческих игры, так как со школьниками нам нельзя было заниматься. Ну и в этом году мы, так как у нас все разрешили проводить мероприятия, мы решили провести вот такой вот фестиваль. Понятное дело, что многие команды сейчас уже не действуют, студенты выпустились, ну и так далее. То есть жизнь всех развела по своим путям. Естественно, в этом году мы сделали упор на молодые команды, которые только-только приходят в мир юмора, и поэтому назвали его «Дебют». Почему смешанный стиль? Ну, потому что мы живем в 2022 году, и, конечно же, всякие форматы нужно обновлять, в том числе и формат КВН. Я думаю, что многие, кто следят за большим КВНом, видят в нем тоже изменения, и поэтому мы тоже не отстаем. Поэтому мы стараемся командам привить тот юмор, который максимально далек от штампов, да, там, таких как КВНовских любых штампов. И, естественно, мы добавляем новые конкурсы, в частности, это конкурсы по импровизации, то есть стоп-кадр, импровизация батл. То есть вот эти конкурсы, они у нас добавляются в этом сезоне. Что это дает в целом игре? Это дает большую динамику, разнообразие жанров. То есть не только это могут быть и репризы, и миниатюры, это могут быть и скетчи, и там, театр одного актера. То есть все виды комедий, которые могут наши молодые ребята придумать, мы их всех постараемся реализовать на сцене. И участников набрали, да? На данный момент, получается, подали заявку 11 команд. Это в том числе команда из Абакана, команда из Сарысепа и остальные 9 команд, они представляют в основном город Кызыл. Есть еще команда из поселка Сукпак. КВН уже не тот, лет как 8, наверное. Ну и в Туве, видимо, тоже. Почему? С чем это связано? Почему он не такой популярный? Если раньше на федеральных каналах он выходил в праймовое время, чуть ли не в самое праймовое, то сейчас чуть ли не ночью. Ну, я думаю, в этом виноваты и сами КВНщики, потому что, получив в рамках КВН некую профессию, допустим, сценариста, актера комедийного, продюсера, звукорежиссера и так далее, они, естественно, некоторые из них, самые талантливые, продолжают работать на телевидении и выпускать передачи, связанные с то есть это развлекательный контент, да, юмористические передачи в том числе. Естественно, все эти передачи потихоньку отбирают доли у большого КВН. Но я бы не сказал, что от этого КВН теряет, многое теряет. Мне кажется, это большое заблуждение, потому что все так или иначе понимают, откуда эти люди вышли, и все равно в поисках новых талантов, в поисках свежего взгляда на юмор, все равно будут люди обращать внимание именно на клуб веселых и находчивых. Вот если раньше, когда, например, я начинал играть в КВН, у нас почти, наверное, все играли в КВН, так или иначе, в школе, в вузе, то это было очень круто. Сейчас
уже не так? Я Почему он проигрывает конкуренцию, больше проигрывает, чем раньше? Раньше, если это была главная юмористическая передача в стране, сейчас, наверное, может быть, и нет. Мне кажется, КВН был раньше, если говорить, это одним из там, 2-3 социальных лифтов, через которые ты бы мог заявить о себе как о личности, как о персонаже, как о характере. Да? Сейчас этих возможностей очень много. Просто развивая свою страницу в социальных сетях, ты можешь также получить обратную реакцию от подписчиков. Публикуя там короткие видео, ты можешь получить известность. И, естественно, в этом плане, конечно же, интерес у молодежи все равно разнятся, потому что я думаю, что если бы мы начинали заниматься КВНом и была бы возможность снимать видео, выкладывать с быстрым интернетом, многие бы тоже воспользовались этой возможностью. И сейчас, я вижу на ребят, которые вот только что пришли, там, месяц назад на школу КВН, желание у всех огромное, и все хотят проявить себя на сцене. Естественно, пока они не выйдут на большую сцену, пока не получат отклик от зрителя на свои шутки, естественно, они пока не понимают, в какую среду они попали. А уже, надеюсь, сыграв первую игру, они получат хорошие эмоции, отклик и уверенность в себе, чтобы продолжать заниматься КВНом и юмором в том числе. Вот сейчас проходят школы КВН во Дворце молодежи. Возобновились, раньше тоже проходили. О чем сейчас шутит молодежь? Чему учите их там? Не совсем во Дворце молодежи у нас школы проходят. Вот, к сожалению, у нас не совсем получается попасть во Дворец молодежи в силу разных обстоятельств. Вот. Но где договариваемся, там и проходят школу КВН. Мы обычно просим различные помещения, пишем письма, как говорится. Но так или иначе, мы каждое воскресенье стараемся встречаться с ребятами. О чем мы шутим? Вот здесь бы, наверное, я бы сказал, в чем главное отличие от современного КВН. Потому что раньше, мне кажется, любая острая тема, она переламывалась через КВН. То есть, если там у нас есть какие-то социальные проблемы, там, допустим, собаки, да, на улице, это все сразу обшучивалось в КВН. И сейчас, при наличии интернета, это все обсуждается уже там. И уже к КВНу эта тема подходит уже не такой острой. Конечно же, она там есть, но не так остро звучит. Поэтому социальные сети и вообще в целом интернет, он быстрее работает в обсуждении, в том числе юмористическом обсуждении различных тем. Поэтому школьники, они шутят на вечные темы, которые у нас, я думаю, всегда есть. Если это школьники, то это учебный процесс и связанные с ними приключения, экзамены, ОГЭ, ЕГЭ, трудности в подготовке. Недавно вот добавилось еще дистанционное обучение. Вот. Если это студенты, естественно, это общежитие, лапша быстрого приготовления, маленькая стипендия. В общем, как говорится, классические темы, они всегда остаются. Естественно, только меняется сеттинг, да, обстановка вокруг этого. Раньше кураторы движения КВН ездили в районы, работали с детьми в районах. Это тоже была школа КВН, выездная школа КВН. Сейчас не ездят уже года 2, наверное, да, может больше, 3. Если ездят, то очень редко. Вообще есть в планах продолжить? Потому что я помню, что одно из важных направлений этих школ это было развитие русского языка в районах среди детей, потому что в КВН играют на хорошем русском языке. Естественно, чтобы сочинить шутку, ты должен хорошо понимать язык и особенности языка, чтобы найти какой-то словесный парадокс. Да? Мы очень, со своей стороны, конечно же, очень хотим продолжать наши поездки
Ну, есть несколько, как сказать, объективных причин, да, почему сейчас таких поездок нету. Это, во-первых, у нас был коронавирус, а во-вторых, есть все равно, так или иначе, действует некий запрет на массовые мероприятия с участием детей. А так, конечно же, да, я думаю, что в скором будущем мы уже запланировали эти поездки на октябрь, ноябрь. Но вот в ближайшем будущем, я надеюсь, мы продолжим. Но вот эти вот школы КВН мы сейчас заменяем следующим. С прошлого года, так как здесь нам нельзя проводить мероприятия, мы выезжаем в близлежащий город под названием Абакан. Туда мы берем некую сборную солянку из детей, которые посещают школу КВН, и они там участвуют уже в игре, в местной игре КВН. То есть они ездили уже 2 раза туда и дважды побеждали. Вот такая вот выездная школа. Потому что, ну, как говорится, как живем, и так приходится выкручиваться. Ну и, конечно, я хочу сказать спасибо, и, кстати, вот агентству по делам молодежи за то, что помогают нам вот с этими поездками. Вот, спасибо. Вот как раз последний успех был в марте, да, в Абакане? Там был весенний кубок, если не ошибаюсь. Да. У них кубковая система, кстати, очень много команд, тоже молодые все команды. Вот у нас, сколько я сказал, 12 команд, 11 команд заявилось, у них тоже 10 команд участвуют, они также играют 2 конкурса, то есть мы с коллегами абаканскими тоже переговорили по этому поводу. Они тоже внедряют вот этот формат импровизации себе, поэтому, ну, то есть этот процесс, он сейчас идет по всей России, потихонечку трансформируется игра под названием КВН. Где-то в игру, где-то в КВН, вот, но с другими правилами. Поэтому будем, конечно же, в этом отношении работать. А всем, кто желает в мир юмора прийти и укорениться, и, в общем, получить здесь какие-то навыки сценариста, актера, продюсера там, и так далее, администратора, мы, конечно же, приглашаем найти нас через наши социальные сети, движение КВН Тувы, и там вы можете получить всю информацию. Ну вот хотел спросить о соперничестве в хорошем смысле этого слова между Кызылом и Абаканом в юморе в КВН. Давно это уже продолжается. Побеждали мы не раз и там, и они здесь побеждали тоже. А вот, на ваш взгляд, кто кого? Ну, наверное, за последние лет 10, когда образовалось движение КВН в Туве. Да, я думаю, здесь очень сильно любят команды из Абакана, и также в Абакане очень сильно любят тувинский юмор. Здесь в этом отношении все очень обоюдно. Но я бы не сказал, что кто-то прям на голову сильнее и так далее. То есть, естественно, Абакан ближе к федеральному центру, можно так сказать, да? Поэтому им проще куда-то выезжать. А нам легче от того, что мы очень самобытная республика, и есть нам, ну, то есть есть о чем пошутить, о чем другие не могут. Был такой раньше проект, самый, наверное, значимый проект в движении КВН Тувы, это Кубок главы Тувы по КВН. Будет ли он проводиться далее? Мы его собираемся проводить, только я так понимаю, что проведение Кубка раньше было приурочено к 1 апреля, но там в силу каких-то обстоятельств, по-моему, с 2020 или 2021 года, проведение его перенесли на конец года, то есть как итоговое мероприятие. Поэтому в этом году мы будем стараться тоже отрабатывать в этом отношении и обязательно постараемся порадовать наших тувинских зрителей проведением этого большого кубка. То есть, если ковид не помешает, то в этом году состоится игра? Конечно, да. То есть будут приглашены команды из других регионов, как и раньше? Да, да. Сегодня вы затронули тему импровизации, которая будет присутствовать на фестивале, который состоится в воскресенье. Но есть еще такая импровизация, в которой, например, играют в том же Абакане, куда можно тоже отправить наших ребят посоперничать. Вообще есть ли какие-то шансы у наших? Да, конечно же. Мы уже говорили, что мы стараем учить ребят не только быть командой КВН, но и пробовать себя в иных жанрах. Есть жанр очень интересный, как импровизация команды, командная импровизация. Мы это тренируем на школах КВН, и
как эксперимент мы это уже сможем увидеть на фестивале. В дальнейшем, конечно же, мы сейчас посмотрим на ребят, сделаем какую-то очень хорошую команду, и ребята нас уже звали, они сейчас участвуют вот именно вот в большом движении импровизации, и они звали к нам, то есть к себе в Абакан устроить так называемое юмористическое соревнование батл, да. И я думаю, что импровизация всегда получалась у наших ребят, у юмористов, у КВНщиков. И в этом отношении я вижу еще один вариант для продвижения юмора у нас в Республике Тыва. Спасибо большое, Салый Саландарович, за то, что нашли время и пришли к нам в студию. Я напоминаю, что мы сегодня говорили о возрождающемся КВНе, о новом КВНе, о КВНе трансформированном. Фестиваль состоится 17 апреля, уже в это воскресенье, в Доме народного творчества. Меня зовут Константин Куцевалов. До встречи в эфире.